и я начну свою историю отсюда в следующий раз. Я мужественно сражался и убил моих врагов. Честь и слава были моими. Но хотя я сражался, пока сами пустынные пески не стали красными от крови, я не мог оживить мертвых. Нет. Нет. Отдай мне этот кинжал, и я дам тебе силу. Вечная жизнь станет твоей. Жить вечно? А те, кого я любил, будут мертвы по моей вине? Нет. Я выбираю смерть. Не бойся. Это принадлежит тебе. Кинжал времени? Но он должен находиться в сокровищнице моего отца. Как? Большинство людей полагают, что время — это как река, которая всегда течет в одном направлении. Но я видел истинное лицо времени, и я могу уверить тебя. Они ошибаются. Время — это штормовой океан. Ты можешь спросить, кто я такой и почему я говорю это. Присядь, и я расскажу тебе историю, подобной которой ты еще не слышала. Но сначала представлюсь. Я сын Шахрамана, и поэтому-то я и здесь. Чтобы предупредить тебя и твоего отца, чтобы он арестовал этого вероломного визиря до того, как он предаст вас и принесет беды нам всем. Его сигнал — огненная стрела, выпущенная в небо. Остановите его, и армия моего отца поймет, что предательство было раскрыто. Они повернут назад. Бог мой, меня посетило предвидение. Персидский солдат, жаждущий славы, проник в покои дочери Магараджи и был убит мною. Ваше Величество, ради вашей же безопасности я предлагаю вам бежать. Я разберусь с этим бандитом. Матруди Мапхима Пахи. Позволь мне отдать его моему отцу. Пусть он судит. Миледи, он пришел сюда, чтобы похитить вас. Он предаст тебя! Все произойдет так, как я предсказал. Как изобретательно. Не забывайте, что он персидский солдат. То, что я рассказал тебе, не сказка. Это произошло. Я имею в виду... Это действительно произойдет.